чтобы перила были. Ну, понятное дело, и металлисты сняли. Главный кирпич виден, вот запорный. Идти, конечно, неудобно. Плечом цепляешь за стену. Но во время паводка тут, наверное, уровень воды повышается. Длина метров 100, наверное, да. Свобода. Наконец-то. Работа. И два бота. Третий засыпанный. Зачем его засыпать? Какой в этом смысл? Центр Запорожья. Практически. Там будут две речки соединяться. Там Бело. Да. Бесплатно причем. Ну, правда, ты заплатишь хозяин. Но сам можешь пирамиду у себя построить на участке. Еще раз, эта речка как называется? Тут еще две. Тут несколько, смотри, все равно тут несколько сливается, которая прямо и которая сверху еще идет. Вот. А вот там будет это, речка Капустянка. Вот самый центр. Телебашня. А было ж больше пирамид. Еще одна осталась. А вон там, не, вот еще. Еще одна. И каменная. Каменная? Да. Каменная не видно. По идее, каменная самое интересное. Что это так? Чисто зонтики. Какая больше энергии дает? Или наоборот забирает? Куда ты ее отправляешь?
Вот тут цвет воды уже другой. Красный. А ниже парк Победы. По этой же речке уже соединенной. Да. Есть желание искупаться? Ну, с завода уйдет. Телебашня. Сейчас будет слияние двух рек. Видно. Зарастает, тут поджигает, наверное, время от времени камыш. Да. Сочный, молодой. Вот место слияния. Красная вода мощнее. Это типа атом вырвался из саркофага.